Самое приятное, когда попадаешь в цель. Та мій позивний шпекс. Я пілот і в дрона. На позиції нас заступає оператор і в дрона, оператор з ретранслятором та сапер і навідник. По сравні з позиціями на передке у нас просто президентський люкс. Я б сказав. На початку 2024 року це набуло більше масштабних розмірів. Ситуацию поменяли очень сильно и в пиви-дроны на поле боя. Очень сложнее добираться на позиции. Даже сидеть на тех же позициях стало сложнее, потому что и в пиви-дрон это более точное оружие, чем, например, та же Гармата или Миномет. Умовы доезда изменились. Дуже сильно, как у нас, так и у... И в дрон никогда не работает сам, он работает в паре с другими дронами или дронами типа крыла. В последнее время минимизировали свои подъезды сюда, раньше они тут вели себя более так свободно, сейчас они уже не подъезжают на те позиции, на которые ездили раньше. Пробуємо нову систему, система підриву через гуса. І Тільки починаємо цим працювати. Ну, під час замикання стається коло і подається імпульс на і йде підрив. Поступила информация со спутниковых снимков, что засечки по выходу артиллерии. Ну, скорее всего, там что-то стоит, и нам надо будет сейчас слетать, до разведать. Если мы там что-то найдем, то отработать надо будет. Подлетим к ним. Если они срисуют нашу картинку, то будут накидывать шторы. Штора это они накладывают помехи на наш канал, ну, то есть они увидели у себя там на экране то, что мы летим, увидели, что это вражеский борт, и накидывают канал, то есть на экране появляется просто черный экран. Самые основные складнощи это рэбы. Из-за всех этих нюансов по поводу штор, когда они пытаются нас сбить, у нас меньше времени на то, чтобы более точно прицелиться. Самая веселая история, это когда мы заходили по буханке, и они просто на ходу из нее, ну, они срисовали наш дрон, и на ходу с нее десантировались. Мои парады начинающим это меньше переживаний, спокойно все без спешки делать, не суетиться. Ты больше узнавать, никогда не стоять на одном месте, развиваться, придумывать что-то новое. Треба приеднуть до лав прикордонной службы до Збройних сил Украины и выгонять нашего врага с нашей земли как наимоего, швидше.